Библиотека ⁇ это не только книги, но и 3-4 терабайта легко усвояемого интернета. Читальни пытаются вернуть посетителей. Большинству это дается с трудом, ведь они мало изменились с советских времен, но некоторые уже взяли на вооружение современные технологии. Накануне дня украинских библиотек Виталий Тарасов поинтересовался, как далеко им до европейских. Это муниципальная библиотека Берлина. За 10 евро здесь можно получить доступ на год почти ко всем знаниям мира. Ежегодно в хранилище поступает более 20 тысяч новинок. Книги, журналы, видео, аудио. Библиотека Берлина финансируется из городского бюджета. Нас посещает в среднем три с половиной-четыре тысячи читателей в день. Читальню прикарпатского села Острыня тоже финансирует бюджет. Десяток поступлений в год здесь за счастье. Посетителей можно сосчитать на пальцах. Заходите, кажут, бубы вас интернет, а что с там треба. Им компьютеры В Столичные библиотеки для юношества о компьютерах недавно тоже лишь мечтали. Теперь их 15. Приз от фонда Билла Гейтса за победу в программе «Библиомост». За шесть лет IT миллион. Міардер виділив Україні почти 35 п'ять мільйонів доларів. из 18 тысяч тисяч отечественних его ранілищ його допомогу 10 лише десять Це грантова програма, і як будь-який міжнародний технічний проект, технічної допомоги, він не може охопити всі бібліотеки України. Головне було це знати свою громаду, знати, що необхідно людям, і мати щось запропонувати. А ми вже підтримували саме таких ініціативних людей. Например, посітілі Баріспольські бібліотеки. библиотеке каждую среду по скайпу общаются с мэром. В Крыму и Виннице получают бесплатную юридическую помощь. Современная библиотека – это не только читальный зал или бесплатный доступ в интернет. Это целый комплекс услуг. Бесплатное изучение иностранных языков, помощь психолога или советы в выборе профессии. Только так, считают библиотеки, можно сегодня привлечь новых посетителей. В прошлом году на национальный читальни бюджет потратил миллиард семьсот пятьдесят миллионов гривен. В будущем Минкульт обещает больше. В часом мы будем иметь встречи с вице-губернаторами, которые имеют больший доступ до формированию бюджета в своих областях на 2014 год. И я их буду персонально просить увеличить финансирование библиотечной сферы. Но если удержать читателей не удастся, библиотеки, как и любое убыточное предприятие, придется заказать закрывать. Виталий Тарасов, Наталья Фармус, Юрий Кирча. События. На этом события не заканчиваются.